Здравствуйте, вы на канале Таро с Еленой. И сегодня мы в такой крутой локации. Тут поют птички, светит солнышко, очень красивые цветы меня окружают. И мы сейчас с вами сделаем расклад. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Конечно же, будет сигнификация к этому раскладу, это точно, благодаря которой, да, вы поймете, ваш это расклад или нет. Если вам резонирует моя подача, если вы по сигнификации поняли, что это про вас, да, то оставайтесь и смотрите. Если вот любая сложность, не резонирует подача, не нравится мой голос, не нравится моя футболка, что-то еще во мне вас не устраивает, просто выходите и все. Не мучайте себя, не слушайте это. Так, стучит, гремит, хотя у меня гремит. Возможно, даже пойдет дождик. Дверь откроет, сердце успокоит. Про что это? Стучит. Это события, которые вас ожидают в ближайшие 3-6 месяцев. Гремит. Это то, что случится неожиданно для вас, чего вы вообще не ждете, но это произойдет. Дверь откроет. Это события, которые у вас уже на пороге, которые вот-вот должны случиться в ближайшее время. Сердце успокоит. Ну, это то, что вас успокоит. Так, я готова. Вы как? Ну что, приступим? Тут карты тоже готовы. Они уже спешат вам что-то рассказать. Давайте. Сигнификация. Для кого этот расклад? Сейчас прям слушайте. Резонирует, оставайтесь. Не резонирует, но интересно, тоже оставайтесь. Сигнификация про вас, но что-то не нравится во мне, лучше не слушайте, не нужно себя так насиловать. Так, еще один момент хочу сразу сказать. Еще у меня есть телеграм-канал, там я выкладываю еще расклады, те, которые не выходят на YouTube, поэтому ссылочка под описанием к этому видео, можете пройти и подписаться, да. Далее, личные расклады до 20 июля не веду, 20 июля начинаю, но записаться можно сейчас. Так, все условия оплаты есть в телеграм-канале. Стоимость и как оплачивать. Так, что? Ваша сигнификация. Кто пришел на расклад? Люди, которые сейчас проживают очень глубокие переживания. Смотрите, здесь у всех по-разному. У кого-то это какие-то личные проживания, да, от непонимания, что со мной происходит, да, вот как будто, знаете, как будто в клетке внутри себя заперты, охота выйти на свободу, но не получается. И до таких проживаний, которые связаны с внешними факторами. Здесь идет прям конкретно про предательство, да. То есть сейчас вы находитесь в каких-то именно переживаниях, проживаниях, тяжело вам. Вы как будто бы ищете какие-то ответы, да, ответы, которые вне именно расположены. Скорее всего, из-за этого вас на этот расклад и привели. Тем более, если привели, этот расклад выпал случайно, это точно для вас. Не уходите, дослушайте в любом случае, ну, кроме тех, если я вам прям вообще никак не резонирую с подачей. Дальше. Что еще? Люди, которые, знаете, принимают все, что посылает вам судьба. Как дары, так и невзгоды. И нету такого, что вам кажется, что это несправедливо. Вот наоборот. Вот вам что дают, вы то принимаете и проходите эти уроки. И проходите эти уроки очень достойно. Оттого, наверное, сейчас у многих вот эта вот ситуация сложилась, что вы как будто внутри себя в клетке, и вам охота как будто бы вырваться из клетки, но вы не понимаете, что нужно делать, да. Какой-то пройден очередной урок, причем вы его прошли отлично, вы взяли все, что вам дали, и скажу так, что вот тот период, который у вас сейчас, даже те, кого предали, и вы проживаете предательство, обиду, горе, здесь уже очень скоро вы из этого состояния выйдете. У вас прям это вот, вы уже, ну, выходите, грубо говоря, просто нужен какой-то толчок, как будто какая-то таблетка волшебная, успокоение, чья-то помощь, поддержка, вот чтобы вот
Вот внешне, именно на внешней среде вы ищете это. Еще какие люди? Люди, которые свои, знаете, как накапливаете свои знания, но и не забываете ими делиться. Но получается так, что не всегда вы делитесь по запросу. Иногда, вы знаете, как больше, наверное, даже навязываете свое мнение, но вот что идет с потока, то я говорю, да, из-за чего, скорее всего, люди, кому вы это говорите, на вас начинают огрызаться, это очень неприятно. Вы начинаете переживать, я же хотела как лучше. Действительно, вы хотели как лучше, вы делитесь именно своими знаниями, то, что вы уже прожили, да, вы знаете некий алгоритм выхода из тех или иных ситуаций, но у вас не просили. Из-за этого человек это расценивает как вторжение на свою территорию, как нарушение его личных границ. Ну, здесь такой небольшой совет, если очень сильно охота поделиться своими знаниями, просто спросите разрешения. Скорее всего, вам разрешат. Еще. Ну, вот еще раз скажу, да, что сейчас вы выходите из состояния жертвы, это заканчивается. Вы начинаете видеть, не то, что начинаете видеть из-за чего, почему. Тут, знаете, как идет такой процесс, что это уже как бы на стадии до проживания. То есть, когда мы входим в проживание этого, да, это только все разворачивается, это начинает болеть, обостряется в какой-то момент, да, а у вас это уже все заканчивается. Здесь больше даже про принятие. Вот как есть, так есть. Вот здесь больше даже про принятие. То есть вы принимаете то, что сейчас с вами происходит. Мудрость. Я бы даже больше сказала мудрость. Для кого-то, для некоторых сейчас прям пришла информация, это выход из треугольников. Прям выход. Если не знали, как это разрешится, то скоро разрешится. Не знали, когда это разрешится, то скоро это разрешится, потому что здесь прям четко выход из треугольников. Так, и еще последняя карта, и приступаем, собственно говоря, к самому раскладу. Еще одна карта кто? Знаете, люди, которые любят мечтать, но когда вы загадываете желание или мечтание, вы не проживаете это на чувственном уровне. И ваши желания сбываются все. И плохие, и хорошие. Но самые заветные сбываются не всегда в том виде, в котором вы хотите. Я это говорю из расклада в расклад, потому что здесь самое главное донести до вас, что мы должны прочувствовать то, что мы хотим, именно на чувственном уровне, как это иметь то, что мы хотим. Не чтобы это получить и с этим быть, а именно что мы будем чувствовать, когда мы это получим. Вот что главное. Ой, у меня тут какие-то большие-пребольшие муравьи посетили. Два больших-пребольших муравья залезли, пока я с вами разговариваю. Так, ну и давайте к самому раскладу. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Стучит. События ближайшие 3-6 месяцев. События ближайшие 3-6 месяцев. Я себе здесь карты буду класть, потом будем читать. События ближайших 3-6 месяцев. Раз, два, 3, 4. Окей, 4 стучит. Гремит. Что случится абсолютно неожиданно для вас? Неожиданно для меня залез опять муравей тот же самый на меня. Что случится неожиданно для вас? Что дверь откроет, охота так помешать. У меня здесь тоже гремит, слышите, да? Не только какие-то сверчки, но и гром. Ну, посмотрим. Так, дверь откроет. События ближайших дней. Дверь откроет, дверь откроет.
И что сердце успокоит? Сердце успокоит. Так, смотрим, смотрим. Переворачиваем. События ближайших 3-6 месяцев. Так. Для тех, кто проживает сейчас время предательства, в ближайшие 3-6 месяцев вы увидите, для чего это было все. Как бы это сейчас больно не было слышать. Там будет очень неожиданное разрешение вашей ситуации. Большой подарок. Неожиданный. Для очень многих это раскрытие дара. Этот дар как будто бы сейчас у вас в горе раскрывается. Тут какие-то знания раскрываются, внутренние знания. Вы начали задаваться вопросом, для чего? А теперь общая интерпретация. В ближайшие 3-6 месяцев вот то состояние, которое проживается сейчас, состояние безвыходности, да, состояние, как будто вы в клетке, как будто охота вырваться на свободу, да, вы получите эту свободу. И не только свободу, но и в придачу вам дают, опять же, по вашему запросу, исполнение ваших истинных желаний. Вот смотрите, это получается у нас Верховная Жрица, а это 9 кубков. По 9 кубков с Верховной Жрицей рядом это исполнение вашего желания. А вот это вот творческий успех. Причем те, кто проявляется, те, кто в творчестве, те, у кого есть какое-то свое дело, вы просто бомбанете. Сейчас вы находитесь в том состоянии, да, вот в таком, как будто охота вырваться на свободу, только потому, что была очень долгая борьба внутри себя. Вас таким образом сейчас просто успокаивают. И у вас просто бомбанет. Вы даже не поймете, в какой момент времени вы перешли, знаете, как будто бы в другую реальность. Все закрутилось по-другому. Все ваши усилия получили признание. Все ваши усилия оправдались, да. Все, что вы вкладывали, все дало свои плоды. Это не для тех, кто день, два, три занимается, да, чем-то, а это для людей, которые занимаются на протяжении какого-то времени, но не видят больших результатов, не видят достижения той цели, из-за которой они изначально туда пошли. Вот для вас как раз здесь будет что-то очень прорывное, где вы получите признание. Не только признание, но и та цель, ради которой вы пошли, она исполнится. Смотрите, для тех, кто занимается эзотерикой, да, вам открываются какие-то новые возможности по изучению тонкого мира. Кто искал наставника, придет наставник, кто искал своего проводника, этот проводник придет. А для кого-то вы станете тем самым проводником. Ну и в совокупности, если это все обобщить, да, то что я могу сказать? Что в ближайшие 3-6 месяцев будет какое-то прорывное событие. Прям вот, знаете, прорыв будет у вас. Если был период стагнации, если вам казалось, что вы никуда не двигаетесь, но все-таки продолжали небольшое движение, то здесь все, вы увидите все свои труды, плоды своих трудов. И еще, что немаловажно,
откроются еще знания и возможности. Знания своего внутреннего мира тонкого плана. Когда развивается интуиция, когда ты в моменте, когда ты стоишь перед выбором, тебе могут показать несколько развитий событий того или иного выбора. Это тоже как дар вам откроется. Для некоторых это, знаете, как вещи из сны. Все время такое волшебное. Так, гремит, что абсолютно неожиданно ворвется в твою жизнь. А абсолютно неожиданно в твою жизнь ворвется любовь, партнер, любовь для любви. Это для тех, кто сейчас одинок, для тех, кто уже не верит, что он тот самый, она та самая, вторая половинка к тебе придет. Тебе говорят, вот это заканчивается. Видишь, он отвернулся, одиночество закончилось. К тебе идет вторая половинка. Это неожиданно. А вот это ты, встречающая свою вторую половинку, уверенный и готовый к приходу того самого принца, мужчина, сейчас на себя переводите, которого ты ждешь. Именно на тебя, на такую, придет тот человек, который тебе по судьбе, с которым ты должна была быть, но он не мог прийти раньше, потому что этого не было. Не было той уверенности в себе, не было той опоры внутри себя, да. А сейчас как раз вот эта неожиданность для тебя идет. Мне даже здесь больше говорить ничего не охота, потому что здесь и так все ясно, и так все понятно. Вот они. Двойка кубков, любовь. Для кого-то, ну это вообще частная причастная трактовка, это прям мало для кого. Кому-то нужен был партнер, либо в сотворчество кто-то нужен был. Вот они найдутся из разряда единомышленников. Но здесь про любовь, именно про любовь, про любовь. Когда уже не ждали, она придет. Ну, не знаю, вам будет хорошо, радостно. Здесь даже в какой-то степени вы как будто вновь начинаете верить в чудеса. Потому что это будет для вас как чудо, потому что вы уже вообще не ждете. Но это как раз-таки заканчивается. Смотрите, это вот вы сейчас, а то, что вы не видите, то, что происходит сейчас во Вселенной, это вот это. Это вы, а это то, чего вы не видите, то, что сейчас во Вселенной для вас простраивает. Представляете, как узко мы видим мир? Мы видим только вот. А то, что сзади нас, мы представления не имеем, что там. В общем, вы встретите свою любовь, счастье, в радости. Все, я убираю. Потому что тут мне больше нечего сказать. Там радостно и все. Так, дверь откроет. События, которые у вас уже на пороге. Давайте смотреть, давайте смотреть. На пороге выход из зависимых отношений, от созависимых отношений, расставание с человеком, ну, который потерял в ваших глазах знаете как, вот для женщин особенно, потеряли вы доверие к нему, вы не чувствуете себя защищенной рядом с ним, и как будто бы вот это не моя опора, вы говорите. Он потерял ваше доверие. Вы не видите дальнейшей своей судьбы рядом с ним. Но это ненадолго, потому что здесь приходит другой молодой человек, который как раз-таки
раскроет вашу женственность, вашу императрицу. Посмотрите, какая здесь изнеженная императрица, какой у нее трон. А вокруг нее, посмотрите, плодородная пшеница и прекрасные маки. Она молода, нежна, и над ней звезда. Та звезда успеха, которая как раз-таки над вами и раскроется с уходом именно вот этого человека. А там, знаете, там уже просто дальше развития в отношениях с этим человеком, ну, нету никакого. Сейчас просто пришло такое время, когда вот прям это все завершится с минимальными переживаниями для вас. Он уйдет, вы даже облегчение почувствуете. Не сразу вы себе в этом признаетесь, но облегчение почувствуете. То есть, подытожим, очень скоро вас ожидает расставание с человеком, с которым у вас зависимые отношения. Что такое? Я не понимаю, почему здесь муравьи. И тут нету муравейника, но это лес, да, теперь понимаю. И он что-то хочет от меня, этот муравей. Он и здесь полазил у меня везде. И на моей сумке второй лазит его подельник. Вот, так, ну сейчас не про это. Придет другой человек. Это не факт, что прям твоя вторая половинка, да, но это может быть друг, это может быть какая-то поддержка, да, который тебе покажет, укажет на твою женскую суть. Возможно, это даже будет твой какой-то проводник, либо какой-то учитель, да, к которому ты пойдешь либо прокачивать женственность, либо в какую-то терапию пойдешь, да. Но вот отягощающие эти отношения в последнее время не просто зашли в запредел какой-то, да, в котором ты себя чувствовала вот как раз как в этой клетке. Вот, в общем-то, эту клетку распахнут, его оттуда уберут, на его место придет, ну, правильно все, на его место придет человек, который будет тебя понимать, поддерживать, и тебе будет с ним комфортно не только в общении, но и комфорт больше душевный. И что сердце успокоит? Окончание трансформации. Я тебя поздравляю. Окончание еще одного периода трансформации. Тебя, мягко говоря, обнулят. Знаешь как? Это случится точно. Карта справедливости. Это прям вот четко будет. Это сердце успокоит. Тебя обнулят. Всю боль, все горе, разочарование, обиды, все это обнулится. Ты будешь чувствовать себя, знаешь, как вот пустой сосуд, который начнет наполняться солнцем, светом, добром, любовью, благодарностью, счастьем. Это вот правда. Вот. Сердце успокоит твое обнуление, окончание трансформации. Был какой-то очень сложный период, я же вот вначале говорила сигнификацию, да, это заканчивается. Я, кстати, там тоже говорила в сигнификации. Вы перейдите, посмотрите, прям, я там четко говорила, что скоро заканчивается. Сердце успокоит. То, что закончится, это трансформация. То, что с вами сейчас происходит, это изменение вашей жизни, в которую вы залипли и не могли оттуда никак двинуться, боясь выйти из зоны комфорта, хотя эта зона комфорта уже давным-давно стала некомфортна вам. Но вы сами не могли принять это решение, и высшие силы сложили все обстоятельства ровно так, чтобы вас оттуда вытолкнуть, чтобы просто не осталось, знаете как, даже не выбора. Здесь, наверное, даже больше про инстинкт самосохранения идет. Вы просто, ну, как бы, я не знаю, даже больше испугались, что я так больше не могу. К чему это придет, если я это продолжу? И вы обнуляетесь и наполняетесь новой энергией, позитивной, положительной. Вы на таких вибрациях когда-то давным-давно жили. Но когда это было,
вы даже сейчас, наверное, сами и не вспомните. Садик или школа до подросткового периода, да, либо это после того, как заканчивалась эйфория, да, когда вот вы встречали человека, начиналась эйфория, после этого немножко стабилизировались эти эмоции, да, и вот тогда вот было так, что вы наполнены, у вас все спокойно, у вас хорошо. А это просто в раз вы просыпаетесь с утра, и вы чувствуете спокойствие. И в этот момент вы понимаете, что такое счастье. А счастье– это спокойствие в душе. Когда вас, и я не хочу это говорить, ничего не тревожит, да, когда вам просто спокойно, вам уютно с самим собой. Даже пусть вы остаетесь одиноки, но вы в этом одиночестве кайфуете, потому что в этот момент вы живете свою жизнь и только свою жизнь. И знаете, вот это обнуление по справедливости, ну вот говорят, хватит, хватит. На вашем пути было очень много различных выборов. То, что проживать, это причинно-следственная связь каждого вашего выбора, то, что очень сложно отследить в моменте, да. Этому люди посвящают года, чтобы разобрать, докопаться. Ну и не суть важна, в какой момент был сделан не тот выбор. Суть важен, наверное, больше, какой выбор вы сделаете сейчас. Остаться в том, в чем вы есть и как вы сейчас живете, или изменить свою жизнь. Но здесь есть такое одно но. Для того, чтобы изменить свою жизнь, нужно измениться самому. И тогда жизнь вокруг тебя сама чудесным образом начнет меняться. Я немножко подвисла, потому что мне еще охота взять для вас совет, но именно последние 4 карты, они как будто бы, знаете, обнуляют вот этот вот порыв совета, потому что здесь именно идет речь о вашем принятии того, что сейчас с вами есть, потому что, ну, это ваша жизнь, и в любом случае, как бы это ни было больно, но все в этой жизни справедливо, даже если в какой-то момент времени нам нужно прожить боль, разную боль. Но она дается для чего-то. И ваш урок увидеть для чего. Не почему, не из-за чего, не как так, а именно для чего. Для того, чтобы вы начали менять свою жизнь. А менять свою жизнь вы можете только начать изменяться самому на уровне чувствования, на уровне эмоций. Все-таки я возьму одну карту. Мне тут колода говорит, еще карту надо взять. Карта для вас, как, знаете, как итог. Стучит, гремит, это да, но как итог. Как итог. Давайте посмотрим, как итог. Я спросила, к чему же все ведет по-настоящему, да? И здесь дали такой ответ, что к вашему финансовому благополучию, к выходу из той ситуации, которая возникла сейчас. Но это
не как награда вам, а это как мерило ваше. По своему финансовому состоянию вы можете отслеживать, как вы распоряжаетесь своей энергией, туда ли вы ее направляете. Когда энергия направляется на вас, то ваш доход увеличивается. Когда вы расплескиваете энергию на других, ваш доход начинает уменьшаться. Смотрите как. Здесь не то, чтобы вы получать стали меньше заработную плату на своей работе, где вы работаете там не знаю сколько лет, да, и это всегда стабильно. А это когда возникают непредвиденные какие-то ситуации, где нужно вкладывать финансы. Не знаю, автомобиль сломался, каблук отлетел, похудели, поправились, нужна новая одежда. Не знаю, что-то там перегорело, и везде нужно вкладывать финансы. У меня дождик начинается. Вот. Вот поэтому это как ваш индикатор будет, финансы. Вот обратите внимание, это в самом конце, да. Если вы направляете всю энергию на себя, на свое развитие, на созидание себя, не кого-то, а себя, ваш доход увеличивается. Если вы все свое внимание отдаете кому-то, ваш доход уменьшается. Возникают непредвиденные траты. Ну, здесь, наверное, на этом мы сказали даже больше, чем нужно. Я благодарю свою колоду. Двустороннее Таро. Новая колода. Она только вчера пришла. Она мне очень нравится. И я, если честно, от нее балдею. Сколько раскладов сегодня сделала на ней, прям четко вообще. В свою очередь, я хочу вас поблагодарить за то, что вы со мной, за то, что вы со мной были на этом раскладе, за вашу поддержку, за ваши лайки, за ваши комментарии, за ваши донаты. Пусть они вам вернутся стократно. Также у меня есть мой телеграм-канал, ссылка на него под этим видео. Заходите, там еще больше раскладов. Там бывает такое, что я провожу бесплатные эфиры, когда мы разбираем ваши вопросы. Также я веду личные расклады. До 20 июля расклады личные не веду, но записаться после 20 июля можно уже сейчас. Номер телефона также под описанием видео. Там на WhatsApp только пишите. На звонки я редко отвечаю, могу не услышать. А WhatsApp, когда мне удобно, я возьму трубочку и вам отвечу. Вот. Еще раз благодарю вас за то, что вы были со мной на этом раскладе. Расклад волшебный. И только вам решать, принимаете вы его или нет. Мира, добра и любви вам. До свидания.